У кого онкология и даже с метастазами, теперь это не приговор. Люди получают результаты очень-очень быстрые. Смотрим один из них за неделю. Показываю, с чем ко мне обратились. 54 года, метастазы в легких, лимфоузлах, надпочечниках, в брюшной полости, в голове. Сильный кашель, постоянно болит голова, часто бегает в туалет, кожа головы и сохнет, судороги по утрам. Теперь, что же случилось за неделю? В общем, у меня улучшение чувствуется, головные боли поменьше, судороги, ну, почти еще не совсем, но уже прошли. Состояние, вы знаете, энергии хоть отбавляй теперь. Вчера даже мы с сыном на улице поиграли в снежки. У меня сын даже говорит: мам, ты как молодая стала. Да, кстати, в туалет я стала бегать ночью меньше, намного меньше. Ну, в общем, состояние в лучшую сторону. Ну, вот единственное, меня стали беспокоить запоры. И самое главное. Самое главное я не сказала. Самое главное, что меня очень мучил кашель. То есть я могла спать только на правом боку. На левом боку я не могла спать, я задыхалась кашлем. На спине тоже не могла лежать. Не лежать, не спать, захлебывалась кашлем всегда. Теперь я очень спокойно сплю и на левом боку, и на спине. Огромное спасибо вам, Миланочка. Вот такие удивительные результаты люди получают вот на таком клеточном питании, сибирских технологий. Друзья мои, обратите внимание, продукты прошли клинические исследования, и абсолютно точно доказано, что они имеют реальную способность лечить. И об этом говорят тысячи людей, которые начинают пить клеточное питание.